Ловите ноу-хау, как постирать шапочки в стиральной машине и при этом не испортить помпончик и его не срезать. Просто на этот помпончик, балаболку, одеваете детский носок. Если у носка слабая резинка, то просто вот сюда наматываешь обычную резинку для волос сверху, то есть носок, и фиксируешь этот носок обычной резинкой для волос. И все. Стираете, высушиваете помпоном вниз, и с ним ничего не будет. Вот результат.